И сегодня мы все вместе окунемся с вами в мир латиноамериканской, африканской, восточной, испанской танцевальной музыки. Для того, чтобы понять, что это такое, под ваши бурные аплодисменты, я вызываю на сцену всех инструкторов. Пожалуйста, на сцену. Aquí el nuevo son La Zumba Buena. ¿Para quién? One more time. La Zumba Buena. Siempre con sonrisa. Cusi cusa, guisa o le sola. Long time que no la cabeza. Dirige o cae la nula. Pas no es me chante. Nunca fei o guay. Tout mon loca guay. Mi en sopu guay, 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 guay. La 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 la. La Zumba Buena. Dale sexy zumba ya, dale sexy zumba ya, dale dale, dale dale, dale sexy zumba ya, dale sexy zumba ya, dale dale, dale mami. La zumba se la, se la, se la. La zumba se la, se la, se la. La zumba se la, se la, se la. La zumba se la, la zumba se la. La zumba buena. Светлана, инструктор, город Даугавпилс. Bouger, danser les bons parapas. Secouez-vous devant les mapas. Guadapari, Kinshasa.
Zumbare ewe e e o o o. Zumbare ewe e e o o o. Zumbare ewe e e o o o. Baila pa emociona. Bailo rata un gordo ue con pa arena. Ue con bailo rata. Trying to tan my cheeks. This is how I roll. Come on, ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I'm sexy and I know it. Огромное вам спасибо за тот праздник, который вы сегодня нам подарили. Праздник, который вы нам сегодня подарили, я попрошу вас остаться на сцене. Мы хотим вручить вам подарки от Гафтилской городской думы. Действительно, девочки, мы сегодня в таком приятном шоке. Вот тот позитив, тот праздник, который вы подарили. Во-первых, я надеюсь, что, сделав сегодня праздник в Даугавпилсе, это останется традиция. И надеюсь, в следующем году весной опять со всеми вами встретиться, возможно, в большем составе. И опять увидеть эту красоту, динамичность движения, энергичную музыку. А сейчас попрошу... Thank you.
вас всех, во-первых, за то, что вы пришли. Слышно меня, нет? Нет, не слышно. Ближе чуть-чуть. За то, что вы сюда пришли, за то, что вы с нами танцевали, за то, что вы нас заряжали этой энергией, потому что мы, безусловно, здесь стоять сложнее, чем там. Поэтому вы нам давали эту энергию, мы ее отдавали вам. Вот, поэтому большое вам спасибо. Еще хочу поблагодарить наших спонсоров за то, что они нам помогли организовать это мероприятие. И, конечно, больше всего я хочу поблагодарить девочек, которые приехали, инструкторов, которые приехали сюда, потратили свое время, чтобы сделать для вас этот праздник, потому что если бы не было их, то этого бы праздника бы не было. Поэтому поаплодируем девочкам! Огромное вам спасибо! Если кому-то надо будет когда-нибудь куда-нибудь приехать, вы зовите, мы с удовольствием приедем и вам поможем. Поэтому в следующем году надеюсь, что это на самом деле будет традицией, у нас будет такой ежегодный зумба-фестиваль, потому что нам сейчас это надо, у нас нету столько позитива в наше сейчас время, и нам его жутко не хватает. А я считаю, что зумба, она заряжает нас этой энергией позитивной, поэтому мне очень хочется, чтобы в следующем году вы снова сюда вернулись и танцевали вместе с нами. Огромное спасибо всем! Я хотела, конечно же, тоже поблагодарить всех пришедших и моих девчонок, которые сегодня пришли, меня поддержали, и старшую, и младшую группу. Ну и, конечно же, я хочу поблагодарить Светлану за то, что она организовала этот фестиваль. Что сплотила всех инструкторов вместе. Не зря говорят, что зумба соединяет всех людей, все народы. И надеемся, что это будет ежегодная традиция в этом, не только в этом году, каждый год, да? И, Светлана, поднимись, пожалуйста, мы хотим тебя поздравить. Это подарок от всех инструкторов, которые приехали к нам. Тебе, Светушка. И с днем рождения, кстати, ей недавно исполнилось 21 год.